Клемник Ваго, 221 серия. Чуть получше СМКшки, но тоже не все можно. То есть НШВИ 0.75 еще проходит, а единичка и 1.5 уже надо опять раструб скусывать. То есть вот он зашел до конца. Вот гильза уперлась в конец туннеля. Можно его зажать. Вот. Все, гильза зажата. Ну, получше, конечно, СМКшки, но тоже не на все случаи. Желательно где-то на ответвлениях использовать. Здесь уже рычаг закрывается в направлении отверстия.